Привет, друзья! Сегодня я хочу вас познакомить с нашей командой «Успех вместе» и чтобы вы увидели, в чем отличие от других команд. Нам не надо придумывать результаты, нам не надо рассказывать, как мы круто зарабатываем, не надо рисовать чеки, не надо в фотошопе менять наши фигуры. У нас реальные результаты. Система обучения, работающий продукт, и мы каждую неделю получаем деньги и меняем жизни людей. И вот я не хочу с себя начинать, начнем с прекрасного человека, Светлана. Знакомьтесь, что вас здесь захватывает, что вы здесь получили и для чего это вам? Дело в том, что я пенсионер, врач профилактической медицины, и знаю точно, что многие люди во всем мире страдают от различных заболеваний. И здесь мы имеем возможность использовать великолепные продукты, которые помогают людям быть здоровыми, счастливыми. И я могу реализовать себя как специалиста, и вся моя семья употребляет этот продукт. Лично я сама употребляю этот продукт. И этот продукт несет счастье людям. Замечательно, замечательно. А за несколько месяцев сколько заработали? Кроме того, являясь пенсионером, я имею возможность зарабатывать деньги и быть финансово независимой. За несколько месяцев заработала более 1 000 000 рублей. Вот, пенсионер, несколько миллионов рублей. И все это благодаря вот этому продукту. Это натуральная пищевая смесь, профилактика более 700 заболеваний. И самое главное, продукт работает, магия. Столько невероятных результатов. Давление стабилизировалось, сахар пришел в норму. Люди бросили пить, курить, похудели. Просто я в шоке, что происходит. И я никогда в жизни не встречал такого. И не надо преувеличивать, реально работает. Знакомьтесь, Иван. Друзья, всем привет! Меня зовут Иван Вовк. За последний год занимаясь этим бизнесом, благодаря вот этому продукту LF8 заработал более 10 миллионов рублей. Купил себе новый автомобиль BMW с салона. И мне этот бизнес нравится тем, что этот бизнес подходит как молодым ребятам, девчонкам, так и людям более старшего возраста. Также мне нравится этот бизнес тем, что этим бизнесом можно заниматься, имея всего лишь один телефон. Этого достаточно. Невероятный результат. Парень с завода, инженер, сами слышали, за год заработал более 10 миллионов, и он не добавил, что он купил машину не в кредит, за наличку, пришел 4,5 миллиона положил, сел и поехал. Удовольствие человек получает от этого бизнеса. А сколько помог другим людям изменить жизнь в плане финансов, здоровья. Невероятно. Знакомьтесь, Маргарита. Здравствуйте. Этот продукт просто бомба. Бомба для всех нас. В нем нуждаются очень многие люди. Многие люди и многие животные. И я очень рада, что я имею возможность донести о нем всем вам. И поэтому я здесь не только оздоравливаюсь сама, мои животные, моя мама, мои дети. Но здесь я помогаю животным встать на ноги и пойти. Это очень важно. А здесь я еще зарабатываю. Поэтому приглашаю вас присоединиться. Получается, за первый год сколько заработали? Более 10 миллионов рублей. Хорошая сумма, вот так можно менять свою жизнь. Классный парень, Николай, знакомьтесь. Всем доброго времени, Николай Турушев. У нас бизнес-модель, она простая и понятная. Здесь абсолютно каждый человек с нуля без опыта может в первый месяц выйти на доход от 70 тысяч рублей и выше получать премию автомобильный бонус. У нас лучшее обучение от сертифицированного бизнес-тренера. У нас продукт, лучшие технологии. И благодаря продукту и компании Бепик я улучшил свое здоровье и своей семьи. Благодаря обучению в команде «Успех вместе» заработал более 4,5 миллионов рублей и, самое ценное, изменил мышление. А сейчас за 1 месяц март доход слишком быстро стал расти. Сколько стал доход? Более 1 миллиона за март месяц. Круто, да? Человек год назад только начал, а уже более 1 миллиона в месяц стал зарабатывать. Но удивительно, но это факт, погасил кредиты, улучшил свою жизнь, помог людям улучшить их жизнь. Ну и по здоровью, как я знаю, Николай, у него была проблема, операцию надо было делать, не делает.
Ну, просто уже не надо. И минус 22 килограмма уже. Более 20 килограмм. Более 20 килограмм, 24. да? То есть ушло. Шикарно. Еще бросил курить. Да. Бросил курить. Круто? Ну вот такое питание. О себе я не буду много говорить. Зарабатываю я, конечно, достаточно приличные деньги. За год несколько десятков миллионов рублей. Но понимаете, мне как вот человек, который развивает этот бизнес как тренер, важны не мои деньги. Вот таких ребят в команде за 15 месяцев труда сейчас около 100 бриллиантов у нас. То есть представьте, около 100 человек заработали миллионы рублей, погасили кредиты, купили квартиры, машины. И несколько тысяч человек, которые зарабатывают не как бриллианты, а, например, в месяц там 200 тысяч, 100, 300, 80 тысяч. Конечно, бриллианты сегодня зарабатывают неприличные деньги. Всему есть объяснение. Это продукт, который работает, это компания, которая платит деньги, а самое главное, это система, которая дает знания, называется она Академия Успех Вместе, и это команда, наставник, лидер. Ты можешь изменить свою жизнь. Твоя задача обратиться к человеку, кто тебе дал это видео. И мы ждем тебя в команду Успех Вместе!